Чтобы немного снизить уровень токсичности, после встречи с местным руководителем, хочу предпринять вылазку в лес близлежащий и снять немножко природу, поскольку люди, которые комментируют видео, неоднократно высказывают пожелания о том, что надо больше снимать природу. Я целиком и полностью с вами согласен, что лучше больше снимать природу, нежели людей. Ну вот, иду вот туда, в тот конец деревни, к тем сопкам, и посмотреть, что за лес. Плюс, вдобавок ко всему, я сегодня поговорил с одним местным жителем, он сказал, что власти, не знаю, насколько это правда, но, в общем, власти якобы немножко смягчили закон о лесопользовании. То есть уже не штрафуют людей за то, что человек пошел в лес и взял оттуда сваленное полузасохшее дерево и привез домой. Буквально еще в следующем году многие здесь так попали. Просто останавливают, выписывают штраф. И, в общем, дело реально было все поставлено на широкую ногу. Сейчас якобы, эти требования смягчились. И что есть мнение, что можно уже, в том или ином виде поваленные деревья, некондиционные, можно из леса забирать и использовать для своих нужд. Я хочу дойти до ближайшего леса и посмотреть, как там обстоят дела с поваленными деревьями, с валежником. Здесь по этому буранному следу куча других маленьких следов. Непонятно, то ли собаки. Но зачем собакам убегать зимой в лес? Неясно. Может, какие-нибудь олени. Я не следопыт, не могу читать по следам.
Ну, в общем-то, какая-то жизнь здесь идет. Явно видно. Деревьев поваленных довольно много. Прям много. Это несмотря на то, что сейчас вот снега сантиметров 60 лежит. В общем, я думаю, сюда, если прийти летом, можно увидеть еще больше деревьев. В общем, при нынешних ценах на все приехать в лес, напилить дров могло бы быть неплохим подспорьем в хозяйстве. Ну вот, солнце клонится к закату, я решил далеко в лес не углубляться. Все, что мне нужно было, я увидел, и плюс еще к этому много чего увидел, приятного и даже где-то прекрасного временами. Поэтому поворачиваю оглобли и иду домой. Всем добра.